друзья, доехали еще до одного автосалончика очередного. Здесь не так давно мы покупали Volkswagen Tiguan черный, по-моему, он был 2014 года. И еще мы здесь присмотрели теперь Volkswagen Touran, тоже черный, но уже 2010 года, с хорошим пробегом, по-моему, там до 150 тысяч, но с маленьким дефектом. Сейчас будем его смотреть. Вот он такой хороший. Такой вот у нас автомобиль. 10 год, 1.6 моторчик дизельный, 154 тысячи пробег. Цена на него хорошая, там 5700, по-моему, но у него есть дефектик. Дефектик сейчас я вам покажу. Вот такая вот бедулька. Ну, как бы, если еще немножко подвинуться, то, в принципе, за 10 год и за маленький пробег очень даже хороший вариант. Где-то царапки, видно, подрисовывали карандашиком. Вот так машинка вроде ровненькая. Так, пройтись по красочке сразу, пока еще, пока не ездили. Салон вроде бы чистый, аккуратный. Каких-то рваностей, затертостей особых нет. Есть такие вот столики детские, 7-местный автомобильчик. Вот такой вот 7-местный. Ой, где? Так, вот так вот. Что у нас есть? Так, климат-контроль работает, можно немножко убавить, а то сильно шумит. Все, конечно же, 4 стеклоподъемничка, подогрев, регулировка зеркал, датчик автоматический света дождя, круиз-контроль, мультируль и, ну, с управлением, понятно. 6-ступка механика, климат, сказал, обычная медиасистема, как типа радио с CD, ну, короче говоря, магнитола простая. Без наворотов. Зеркальце здесь. Тут есть некоторые плямки на сиденьях, можно будет поубирать. Но машинка хорошая за счет своего пробега. Сейчас покрутимся на ней чуть-чуть, наверное. Сейчас. Моторчик работает ровно хорошо. Как всегда, 1.6 дает немножко дым. Ну, не дым, а пар. Этого 1.6 моторчиков нормально. Ой. Прозрачная. Последняя замена масла на 140 тысяч. 141 тысяча. Так, везде целенький, хороший, капот тоже не крученный, крылья ровные на месте. Это входит, может, звери лазили, не знаю. О, точно звери лазили, лапки. Так, двери, петелечки здесь тоже на месте, ничего не крутилось. Здесь тоже. Так, задний ряд. Что у нас задний ряд? Задний ряд совсем чистый. Это не пойму, с чего это. С какого-то подголовника поломали, что ли? Это не есть хорошо. Задний ряд хороший, чистый совсем. Я имею в виду третий ряд. Этот ряд, так, чуть-чуть плямы есть, надо будет чистить. Но это как бы не проблема. У нас 15-е диски. Не знаю, не с этой модели или нет, мне кажется, это с предыдущей, ну, может быть. Ляда не крутилась, но толку нет, все равно нам ее делать. Ну, вернее, заказчику. Потому что машинка хорошая. Поцарапанный средний столик этот складывающийся. А так в основном багажник целый. Тут уже что-то вытянули. Должен быть домкрат.
такая вот машинка. Идем договариваться. Сейчас мы на нем покрутимся немножечко. На пересдачу, это кажется. Сцепление тихонько работает, не шумит, ничего. Большой автопарк этот Хаузен. Хорошая машинка вроде.